Так, мне надо поменять стояк канализации, точнее одно колено, и добавить еще ревизионное окно. Соответственно, первое, что нужно здесь сделать, это залить все смазкой, чтобы оно начало откисать. Так, основное подготовили. Необходима турбиночка с диском отрезным, шурик со звездочкой, чтобы закрутить анкерочек. Соответственно, перх, чтобы подготовить. И я думаю, можно начинать потихонечку. Но самое главное, это подготовить 2 ведра и вот такую бадью, потому что, как бы не договаривались с соседями, это все, скорее всего, будет без просьбы выполнено. И ножичек обязательно фасочку снять, чтобы надо подготовить сразу. On this journey we will find our souls begin to intertwine. Your heart of gold so pure, divine, and I lost myself within the fire, breaking free from my desire. A heart of gold forged to inspire. It's Starfire. It's Starfire. On this journey we will find our souls begin to intertwine. Your heart of gold so pure, divine, and I lost myself within the fire, breaking free from my desire. A heart of gold forged to inspire. It's Starfire. It's Starfire. Starfire. Starfire.
А вот такие вот реликвии от застройщика остаются. Резинки здесь и подавно не было. Вот. Сейчас получается 3 точки крепления. Верхняя основная, раструбная и вторая фиксирует основную. Соответственно, этот стояк уже как бы ничем не рассчитать, вибраций по ним не будет. Осталось мне шумоизоляцию его сделать. Здесь потом нормально сделать арматуру водопроводную. И в принципе можно будет даже потом зашивать это все дело. Я вмонтировал все, получается, здесь поменял стояк, добавил тройник, который мне нужен, получается ревизионную муфту, соответственно обычная муфта и раструбная, которая для монтажа. И сюда уже начал отвод для стиралки собрал, просто чтобы трубы не валялись. Соответственно здесь потом она зашьется, все красиво будет. Вот. И сюда пошла на ванну и на раковину отводы, а туда потом пойдет на инсталляцию. Ну как-то так. Eventually